как у нас запорошило, но это уже снег сошел, уже все тает. Вот наша антенна. Вот. Она уже там, на антенна. Сейчас побудем до нее добираться. Ну вот еще одна одна из наших антенн, на которой выявлены тоже дефекты. Вот. при таких дефектах обычно, значит, с чего начинается проблема? Значит, это стандартный вариант антенны, наиболее распространенный. Это центральный спутник Сириус. Ну в данном случае проблема э, в системе, допустим, начинается э, видно, начинается пользователю начинает э, проблема становится ви, видимой тогда, когда каналы начинает сыпать квадратиками, каналы э, э, то включается, то отключается сигнал, то есть. Ири сигнал вообще отключен, то есть пользователь не заметил, что, что у него что-то произошло, просто выш, вышло из строя, как бы и не работает. То есть один спутник может в данном случае сейчас на этой антенне не работает один спутник. Вот эти называется он Сириус или Астра, 4,8 или 4,9 градусов. Два боковых работают. Ну, может быть, в дальнейшем как бы они тоже могут выйти из строя. Поэтому э, есть такое понятие, как сервис спутникового оборудования. То есть, если коннектора постояли более трех лет, как бы это уже хорошо. То есть э, антенна Ничего с ней не произошло, ржавчины нигде не видно. Обычно харьковская антенна получается. Конвектора в данном случае Винквест двухпортовая на два телевизора система. Ну, выбраны такие конвектора, потому что меньше воспринимают наводки. Но, тем не менее, получается пластик на конвекторах плохой. То есть выгорание пластика достаточно быстро происходит. Что у нас бывает с конвекторами, когда они уже постоят года два-три. Получается, вот непонятно, выклеивала ли это ворона, вот это, вот это отверстие. То есть, что произошло с ним. Но ну, явно видно по пластику, что конвектор, пластик конвектора и жил себя. Вот такой же новый конвектор. Надеемся, что он простоит не меньше трех лет. Но сейчас будем его менять. При таком конвекторе каналы, которые показываются со спутника, данного, на который настроена антенна, вполне могут работать, если до того момента пока не попадет туда снег. То есть только попадает туда влага, снег. То есть происходит замыкание. И следствием многих таких замыканий конвектор выходит из строя. То есть сейчас он не работает, каналы не показывают. Поэтому мы производим замену вот этого конвектора. С Нового года вас. С приятного просмотра. Ах ты! такая не каркай тут